Добрый день! В первую очередь в своем видео я хочу поздравить всех с наступившим Новым годом, пожелать всего самого лучшего. А также хочу передать огромный привет Всеволоду и спасибо за то, что он подсказал, как приукрасить и добавить более праздничного настроения в своем доме, чтобы взять данный камин и себе лично. Мы ими занимаемся. Всеволод, спасибо. Также в данном видео, кто является жителем города Новая Каховка или Херсонской области, будет иметь какие-то вопросы или желания, вы можете также связаться лично со мной, могу показать, объяснить, так как мы этими каминами занимаемся. В любой момент можете написать или позвонить по номеру 066 97 49 262, спросить Павла. По камину скажу, данный камин это обновленный вариант Royal 3D Etna. Он идет уже в большей диагонали. У него более лучшая передача пара, реалистичность. Дровишки сделаны с более утолщенного слоя, крепкие, то есть не отпадает, не отваливается ничего. Пар очень хороший, то есть внутри стоит хороший парогенератор. Если посмотрим мы на стеночки, то есть на стеночках уже более реалистичные кирпичики, он уже в черном цвете, и оно все вживую смотрится намного лучше, так как диагональ увеличенная. У него есть возможность отключения звука, включения, вот такой вот пультик, вот можете посмотреть. Вы можете менять яркость, как выключить меньше, также добавить. Здесь уже стоят ледовские лампочки, не галогенки, как в прошлом варианте. Здесь уже очень хороший свет, 4 режима. Также само пар регулируемый. Можно как включить, так и выключить звук с пульта, и есть управление на нем. Вот мы выключили звук, вот мы включили звук. Также в нем есть возможность включить обогрева, так как данная модель камина это вариант 3D. То есть и звук, и тепло, и пар реалистичный. Камин реально шикарный. Строго не судите, так как камин спонтанно решил подарить себе 31 декабря, портал не успели сделать. И также, кстати, есть по городу и по Херсону ребята наши, которые могут сделать вам портал любого плана, также само сделать шикарного варианта с дуба, с ясеня и тому подобное. Камин в данный момент просто стоит как распакованный, но он уже очень хорошо вписался в интерьер. То есть, когда будет в портале, я думаю, выложится новое мое видео личное. Как бы так. А так, я вам скажу, камин очень шикарный. Камера даже не передает, как он вживую. То есть, это все настолько красиво. Так что, ребят, хочу всем посоветовать, кто хочет приукрасить интерьеры в своем доме или в своей квартире, и кто является жителем Новой Каховки или не только, можете также обращаться по моему номеру телефона, который я указывал раньше в начале видео. Подскажу, расскажу, предоставлю фото, видео. Кто рядом местный, может даже посмотреть вживую, так как ими занимаемся. Всем спасибо, всем хорошего настроения.